Да. Тихо, когда они, братья, подсоединятся. Ой, спасибо, Господи, за все. Боже, благодарю Тебя, Господь, за этот день чудесный, за милость Твою, за обновление, Боже, милости Твоей, радости, благодати Твоей к нам, Господь, ко всему роду человеческому. Спасибо, Господь, за благодать Твою, Боже, сегодняшнего дня, этого служения, этого собрания. Благодарю Тебя, Господь, Боже, за всех братьев, сестер, Господь, за то, что Ты собираешь нас, как птица своих птенцов, под крыльями своими. Боже, Ты собираешь, как отец своих детей, своих сыновей и дочерей. Боже, Ты собираешь под своим покровом, Боже. Благослови нас сегодня, благослови, Господь, Боже, своим святым присутствием, Боже, наше собрание, это Господь. Боже, и всех братьев, сестер, кто пришел сейчас и кто по дороге сейчас к собранию, благослови, Господь. Благослови, Отец. Боже, пусть сегодня звучит Слово Твое, пусть сегодня, Господь, истина Твоя провозглашается, Боже, во имя Христа Иисуса. Благодарю Тебя за кровь святую, кровь Иисуса Христа, Агнца Твоего, Господа нашего Спасителя Иисуса Христа. Благодарю Тебя, что драгоценной кровью Христа, чистого и непорочного Агнца, мы искуплены от суетной жизни, преданным от отцов. Благодарю Тебя, Господь Святой, Боже, за истину Твою, Боже, за правду Твою, Господь, которая действительно нас освобождает. Боже Святой, благословен Ты, Царь наш, благословен. Боже, и в этом общении друг с другом, в этом блаженном общении, Боже, христианском, благослови народ свой миром, Боже, и кровь Твоя святая, Боже, кровь Твоя святая, кровь Иисуса Христа, она взывает прощение, милость, любовь Твоя. Боже, слава Тебе за все. Слава Тебе и хвала, Господь. За Голгофу, за кровь мы Тебя благодарим, за воскресенье Твое, за победу Твою, за Голгофу, за кровь мы Тебя благодарим, за воскресенье Твое, за победу Твою.
благодарим, за все мы благодарим. За Голгофу, за кровь мы тебя благодарим, за воскресенье твое, за победу твою, за Голгофу, за кровь мы тебя благодарим, за воскресенье твое, за победу твою. Благодарим тебя, Отец, благодарим тебя, Иисус, благодарим, о Дух Святой, за все мы благодарим. Благодарю Тебя, Господь, за кровь святую, за Голгофу, за крест. Благодарю Тебя, Господь, что Твоей жертвою, Твоей любовью, Господь, Твоей благодатью спасены мы, Господь, Боже, для вечной жизни. Слава Тебе, Господь, за то, что кровь Твоя святая, она омыла нас от всякого греха, от всего, что было, есть и будет. Полностью прощение от Тебя, Господь, Аллилуйя. За кровь святую, за искупление рода человеческого, слава Тебе, слава. За спасение, за эту благодать, Боже, слава Тебе, благословен Ты, Господь, Бог наш, Царь Вселенной, благословен Ты, возлюбивший мир, Отец наш, Ава, Отче, и отдавший Сына Своего за нас, принесший Духом Святым Своим, Сына Своего Ненародного, кровушку Свою за нас проливший. Слава Тебе, Господь, слава Тебе, Бог наш. Благослови нас, Боже. Благослови народ Свой миром, Своим шаломом, Боже всемогущий. Боже, и в этом дне, Господь, Тебе да будет вся слава и хвала. Боже наш, благословен Ты, Утешитель, благословен Ты, Святой Свидетель, благословен Ты и Альфа, и Омега. Благословен Ты и начало, и конец, первый и последний. Благословен Ты, Господь, Бог наш живой, Бог Авраама, Исаака, Якова, Бог патриархов и пророков. Ава, Отче, слава Тебе, Боже наш. Благослови, Господь, благослови во имя Иисуса. Аминь. И, Боже, без Тебя ничего не можем сделать. Действительно, пусть слово звучит от Тебя, и пусть Господь будет назиданием, наставлением нам, Боже, слышащим слово Твое. Аминь. И прочту из Божьего слова. Пожалуйста, присядьте, друзья. Вот, сестры. Да, дайте. Отца Андрея, хотел заспевать образ совершенный, Андрей. Давайте. Да, как раз. Я так люблю. Да. Боже, я тоже люблю. Давайте споем. Наполняешь радостью. Да. Слава Тебе, что мы можем пред Тобой. Аминь. Радостью веселиться. Аминь. Слава Тебе. Аминь. Образ совершенный любви и чистоты. Спаситель, царь смиренный, пример мой вечный ты. Аминь. На лихвице терново хочу душой взирать, хочу делом и словом тебе лишь подражать. Хочу твои дела я лишь жизни истинной.
исполняй. Хочу благословляя врага мои прощать. Хочу за них молиться, как ты молил о них. Хочу, как ты, смириться среди сынов земли. Во всем хочу тебя я, Спаситель, подражать. Но мне всего милее в тебе лишь пребывать. Хочу в тебе одетый, ходить в тебе одно, чтоб виден был везде ты, чтоб ты сиял кругом. В тебе прибыть желаю, тебе хочу прильнуть, но лучше умоляю, ты сам во мне прибудь. Тогда мое сознание наполнит образ твой, и я твое создание навек союз с тобой. Засветит мне земное снаружи и снутри, погаснет я плоское в лучах твоей зари. Слава тебе, Владыка! Слава тебе! Аминь! Аллилуйя! Аллилуйя! Он достоин всей славы! Аллилуйя! Слава Богу, да! Вот он, псалом. Аллилуйя! Слава Богу, да! О том, что он есть слово. Да, аминь, аминь. Может, еще у кого, кстати, есть псалом? Не знаю, может, Ира, может, споешь, нет? Может, еще у кого? Но вообще, здорово. Придет, придет. Мне очень нравится. Слава Богу. Слава Богу, да. Да, присаживайтесь, друзья, братья, сестры. Да. Кстати, да, это...